Россия, воскресенье, рассвет в объятиях тишины. Осталось лукое мгновение до первых выстрелов войны. Через секунду мир взорвется, смерть придет, парад аллея. И навсегда погаснет солнце для миллионов на земле.
войной дышала невозможно, который день мела метель, как будто саван расправляя, война вставала в полный рост, смириться с нею заставляя, война зачитывала всем шальные строки в приговоре, а из пустых еще могил во все глаза смотрела горе. Под взглядом обреченных лиц на небе каменела птица. Кто верить в Бога не хотел, теперь стал истово молиться. Настало время жить всерьез, поспешно подводя итоги. Но мысли двигались едва, как покалеченные ноги. Так не хотелось понимать, что будут страшными невзгоды, что приближается война, идет, отсчитывая годы, и каждый думал лишь о том, что будет с ним в конце дороги. Войной дышало все вокруг. Война стояла на пороге. Листьями.
Помогу. Ах, неспроста
Придет и весенний порой. Ты вернешься, мой сын, мой герой. Мне бы быть звездой, той, что над тобой. Видеть, что ты рядом и что живой. Радоваться вместе рождению дня. Хрупкую надежду в душе храня. Если снова хор, вся моя любовь устремится первой, теряя кровь. Мы уйдем от нашей с тобой войны. И мы
руку в тоске и жалости. Не бери их с собой в путь, и в дороге прошу, пожалуйста. Если сможешь, веселым будь. Ты в края уезжаешь дальние, кровью залитые поля. И в дороге прошу, пожалуйста, не забывай меня. Смотри на меня внимательно, поцелуй 10 раз подряд, и запомни ты обязательно каждый вздох мой, каждый взгляд. Я вернусь с войны, я тебе обещаю. Ты не плачь обо мне, опуская ресницы. Сможем снова коснуться друг друга плечами. Завещала судьба мне к тебе возвратиться. Я люблю тебя, верь, снова рвутся снаряды. Сердцем вечно с тобой и душой поверь рядом. Вновь приеду домой, обнимать буду крепко. И услышу стучит тихо нежное сердце. Мне судьбою дано быть солдатом разведки. И от этого здесь никуда верь не деться. Я совсем не помню своих родителей. За нами тогда соседка
федерализма. А я помню, как Анюта заплетала мне косички, одевала портфель на плечи, и я гордо шла в школу. А теперь я одна. Ну где же моя Анюта? А я дочь генерала. Вы знаете, я не раз вам об этом рассказывала. У меня же все было. И игрушки, и конфеты, и платья красивые. Ну зачем эта война? Зачем? Да кто ее придумал? Я хочу к папе. Домой, он генерал. Генерал? Ты говоришь генерал? А у меня ученый. Ему что делать на войне? Я помню каждый день. Каждую встречу с папой мы могли часами пить чай с пышными сладкими ватрушками. Мама всегда их пекла к приезду папы с научной конференции.
черные дни, когда голод, страдания и смерть. Мы должны быть сплоченными, мы должны быть благодарными, что мы есть друг у друга. Никогда не обижать товарищей. Поймите же это, как понимаете то, весь тот ужас, который творится вокруг. Вы правда никогда не бросите нас и не дадите в обиду? Никогда. Вы наше будущее. Ради вас мы отдадим своей жизни. Только, пожалуйста, держитесь друг друга, вопреки всему. Прости меня, ты не злая. Ты ведь моя сестра, и всегда меня защитишь. Пора обедать. Пойдемте, разделим те малые крохи, которые у нас припасены на сегодня. Когда закончится война, падут последние проклятия, как капли крови на распятие, на тех, на ком лежит вина. Когда закончится война, уснут спокойно снова дети, мир их разбудит на рассвете, и будет новая страна. Когда закончится война, и боль сметет с лица все слезы, умоют землю ливнем грозы, наступит мир и тишина. Когда закончится война. Thank you.
Здесь птицы не поют. Thank you.
бил набат. Да так, что было слышно. В днях юности давно минувших дней не потому, что юность мы забыли, а в памяти, кого уже в жизни нет. А юность-то была совсем недолгой. Она на фронт ушла в 17 лет. Там, в Ленинграде, под Москвой, на Волге, оборвалась она, как ранний цвет. Оборвалась, но в жизнь вошла легендой. И как пример оставшихся в живых, не все дошли. Осталось много где-то на вздыбленных дорогах фронтовых. Смерть каждый чувствует душой и телом. Война идет уже четвертый год. Нет, юность не от страха посидела, от боли за поруганный народ. И вот победа! Ценой больших усилий народа моего нам завоевана она. Так пусть же юность сыновей России, как ранний цвет, цветет она. Объявляется минута молчания. Победоносно завершена, Германия полностью разгромлена. Yeah.
тонкие пальчики, чьи-то тонкие пальчики, словно тычки лежат на плечах. Это нам, как птица, трещит нашу память за белым крылом. Это нам, как сегодня звучит для солдата, что пал под орлом, для полковника и старшины, что домой не вернулись с войны. Мы в обед не забудем их смерть. Это танго, это танго, это танго для всех. Ах, необыкновенное танго послевоенное, что плывет в проходные дворы на глазах. И дворы, и деревянные домики, на комодные слоники, как считали хозяйки, тут счастье и дом принесут. И косынки, и девочки, повзрослевшие девочки, уцелевшие мальчики, свет не гаснет в очах, чьи-то тонкие пальчики, чьи-то тонкие пальчики, словно лычки лежат на плечах. Но танго над нами плывет, это танго знакомо давно. Пусть за годом проносит завод, не стареет, как прежде оно. Это
расширяется история. Но в этой истории ваша доблесть, ваши жертвы, ваши подвиги навсегда останутся запечатленными. Они никогда не затеряются во времени, а будут вечно храниться